опять горим, опять нефтебаза. Пахнуло, так не, хило. И дыма количество увеличилось. А ты снимала? Ой-ой-ой. Как хорошо, что мы не в той девятиэтажке живем. Победа сто процентов в этом году будет за нами да. В этом году? Да, нет сомнений. Да. Государство Украина исчезнет с политической карты мира. Вся жопа в дырах. Все 300. Все раненые. Зі мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму Ютуб каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої антикринжатини і перепису того, яким боляче як вони страждають від свіжих прильотів. Ви не забувайте лишити нам вподобайку і обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф, Бо сьогодні ми вам покажемо таке на Росії. Знову неспокійно. А хто з нами давно? Той знає, що я ще понад рік тому пророкувала. Що до росіян почне долітати, долітати в абсолютно різні регіони, і це будуть НПЗ воєнно-промисловий комплекс, і не тільки, як тільки ми зможемо наростити свої сили, створити безпілотники і не тільки так в них і буде палати, і це ми ще не дочекалися американської згоди використовувати, зокрема і їхнє озброєння. Тож ми зібрали усі найпрекрасніші, найчудовіші, найпалаючі кадри З сьогоднішнього дня, і що відбувалося за поребриком. Thank дроны нефтебазу опять горит опять нефтебаза опять горит как всегда нормально

Вон там еще сильнее гореть стало. Как хорошо, что мы не в той девятиэтажке живем. Они вроде тушат-тушат, а потом такой звук и все. И снова черный вот этот дым страшный. Ой, какой. Говорят, сюда летит, все убегают. Тут пожарные. Очень много людей. Разъезжаются. Разворачивайся. Говорят, сюда летит на воздух. Даже еще летит. Еще, да, еще летит на воздухе. Вон он! О -о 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 -о! И Летит! Так, Уезжайте! Так, Королі пропаганди сьогодні, звісно, теж вийшли на свої робочі місця. З одного боку, нічого особливого, ми вже все це чули. З іншого боку, безкінечно вони переконують свого глядача в своїй правоті і в тому, що тільки вони знають істину. А ще тільки вони вміють аналізувати як світову геополітику, так і ситуацію на фронтах. Понад два роки вони розповідають про те, як увесь світ з ними бореться, а вони два роки перемагають. Тільки результат, як то казав класик, все ж таки на табло. Українці сьогодні читають так, завтра будуть читати по-другому, українці много було, було шарахенівих історії. Ви ж знаєте історію України. Поэтому українці це наші браті, це веселий, дуже затейливий народ. І якщо сьогодні під влиянням запада і заподенців українських. они считают, что они куда-то там ушли от России, то ни географически, ни ментально, ни в душе никуда они не делись. С момента государственного переворота на Украине в 2014 году там никаких свободных выборов не было. И быть не может в силу того диктата по отношению к 20 миллионам русских, который происходит на Украине. И, конечно же, я вас уверяю, Россия русских защитит. Этот мир должен быть в первую очередь выгоден России. Она должна решить все задачи, и это подчеркивалось постоянно руководством страны, которые были обозначены в самом начале специальной военной операции. Обеспечение комплексной безопасности для России. Комплексная безопасность для России – это не просто границы, это очень много обязательств, причем не просто обязательств, а гарантий, которые должны быть даны России. Я, честно говоря, не представляю, как они могут вообще быть даны. Вот лично мое мнение, я в своем блоге уже постоянно говорю, единственная вот ситуация, при которой точно будут все гарантии соблюдены, что государство Украина исчезнет с политической карты мира. И пока по тому идиотизму, который там происходит, все к этому идет. Насколько это действительно серьезная, важная информация, на ваш взгляд? Информация важна, но мы понимаем прекрасно, что никаких 300, даже 100 бортов никто им не выдаст. Я напомню слова Марка Милли, это начальник Объединенного комитета значит, штабов в Америке, бывший, как бы такой генеральный штаб, их, значит, он говорил о том, что даже 10 бортов стоит очень дорого. Американские а, силы обеспечения, там порядка 30 человек на один борт. Он очень требователь в взлетно-посадочной полосе, он не подходит для взлета с наших а, военных аэродромов, ну наших, я называю, на Украине еще построенных Советским Союзом где используется модульная конструкция, специальные плиты, для того, чтобы, если нанесен удар, можно было плиту вытащить, поменять на новую через несколько часов. У него очень низко расположены воздухозаборники, это видно. То есть он фактически ну, требовательный так же, как современные лайнеры, то есть он должен взлетать с гражданских аэропортов. Это двиг... однодвигательный самолет, он многофункциональный, но э, ракеты, которые есть у него, воздух-воздух, американцы заявили, что будут передавать свои дальнобойные ракеты АИМ-120 с дальностью 120 километров, я не думаю, что будет больше против наших ракет Р-37М, которые летят на 300 километров. Ну, тут очевидно просто разница. Мы уже сбивали самолеты МиГ-29 на дальности 213 километров от линии боевого соприкосновения. Поэтому, скорее всего, конечно, они их будут применять как летающие воздушные значит, такие платформы для ПВО. То есть будут своими ракетами воздух-воздух сбивать наши крылатые ракеты или еще что-то к вариантам боев, чтобы они подлетели к линии боевого соприкосновения, попытались изолировать район ведения боевых действий, нанести нам урон или отогнать наши самолеты Су-34, которые вот этими огромными бомбами с модулем планированиями и коррекции наносят удары. И, собственно, это и есть вот эта основная проблема для ВСУ, потому что мы взламываем их эшелонированную систему обороны. Как бы они ни заглубились, три тонны, когда бомба прилетает, она там все в щепки перемалывает. Подтянуть комплексы ПВО они не могут, мы их уничтожаем ланцетами. И вот нужна воздушная составляющая. Соответственно, этого не, недостаточно. Скорее всего, будут применять их с дальнобойными крылатыми ракетами шторм-шедоу или «Скальп». Ну вот, соответственно, чем больше самолетов, тем больше будет массовый пуск. Это да. проблема. Поэтому здесь мы будем отслеживать аэродромы, где они будут базироваться. И пока для нас непонятно они их забазировали на Украине или будут пытаться их оставлять в Молдавии, в Румынии или в Прибалтике, прилетать на территорию Украины, получать бомбу и взлетать, работать и уходить назад. Вот здесь, конечно, нам еще предстоит разведки поработать, поискать их. если вдруг что-то не так, нам я уверен, что мы нажмем на кнопку там, и покажем, там, что нельзя шутить с нами. дом Как сказал наш верховный главный командующий, зачем нахрен нам нужна там, этот мир без России. Там. Поэтому лучше, лучше нам уничтожить полностью этот сатанизм. дом Победа 100% в этом году будет за нами. В этом году? Да, нет сомнений. дом Основная сила – это пехота. У них пехоты нету там. Как бы чтобы не давали там, ну они там самолет там прилетит, там его... один там раз он может выпустить ракету, там его там сразу сбьют там, да, и все там. Да, и салам алейкум ну, закончится там. Мы идем вперед, мы выиграем там, мы потихоньку придвигаемся, Там. У нас со стороны там Волочанской вообще нет проблем, сами сдаются там плен там. И ребята там, говорят там, здесь даже воевать там стыдно там. А знаєте, де справжнє життя росіян? Ні, ні, звісно, не в їхньому тєліку. не те, що розповідають в теплих, ошатних і дуже дорогих пропагандистських студіях. Правда, вона завжди у соціальних мережах, тому що там життя росіян без купюр, там те, що не вигадується і не намагається вони це якось все прикрасити і подати по особливому. Ні, всю жесть все дніще свого життя. Вони саме там спочатку самі фільмують а потім викладають. Тож, власне, і ми, як і завжди, зробили неймовірну підбірку з соціальних мереж росіян. Машини-то. А моя-то де? Ладно. Врух кран полетів. А Вылетел туда. Вон второй полетел, второй полетел. Сейчас тоже вылетит. Foro o le mongan ya mongan ya tawa, mo maara <small> n kata wa soso, soso ma mongan ma mongan ma mongan ma mongan ma mongan. Как можно. Это да, короче. Нас тут всем чем можно. <как> Птички. Артиллерии, минометы. Я Он тоже. Я тем более, <клыш> вообще, вся все, жопа в дырах. Все, все триста, все раненые. <клыш> ну хорошо, хоть легкие, но есть и тяжелые. Два вначале лежат, все, цыганы, лысые, больше не с нами. <клыш> Это, Это... Да, полная <клыш> Девчонки, вот смотрите, а, сижу вечером у бассейна, отдыхаю. А, подходят ребята, я озвучила, что ну, я там не знакомлюсь и присесть а, не смогу. А, они попросили а, сделать заказ, там. я тоже отказалась. Они сами сделали за меня заказ. Пусть я не пью, но все равно мне принесли, там я не пью спиртное, мне там принесли опероль, да, там, воду, потому что я сказала, что я плотно поужинала. То есть, понимаете, вот это вот внимание. Абсолютно незнакомые люди, учитывая, что я отказалась присесть к ним за стол. А вы ходите на свидание, ходите. И пить кофе на свидании. У меня не свидание. Мне ребята сделали заказ. Сами. Понимаете? Учитывая, что э, эти мужчины получили как бы отказ от меня. Так вот, это ценность женщины. Когда вы ощущаете себя дорогой женщиной, к вам и относятся так. Вот я что хочу сказать. А когда э, вы вот это, серваете свой кофеечек за 75 рей Ну так, Кто из вас дурочка? И вот эти ваши опросы с Радой, где вы там пишете, что это нормально, да, а, что мужчина приглашает на кофе. Вот и жрите свой кофе в три горла. Понимаете, вот это ваша ценность. А моя ценность другая. После отказа даже а, ребята ко мне за всей душой. Так что давайте, вперед. Кто додивився до конца, то сегодня від нас отримує зіроньку, у том числі, як у нас, нервов, нервів. Ви, друзі, якими щоденно прокачуєте свої скіли. І ми вас с цим вітаємо, тому що Це те терпіння, якому ми навчилися. Весь цей аналіз і критичне мислення обов'язково допоможуть нам легше пройти увесь непростий шлях до нашої перемоги. Не забувайте коментувати, почути і побачити. обов'язково. Лишайте нам сподобайку, тому що тільки так ми можемо розповсюджувати всю зібрану інформацію. Ну і звісно, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.